Еще сделали 3 шикарные сложные подвески из серебра с натуральными камнями. Работа нашей мастерской. Цена этой подвески 23 500. Полный каталог украшений можете найти в нашем телеграме «Мастерская Орловых». И не забудьте на нас подписаться в ютубе, чтобы не потерять. Так, цена у этой подвески из стрекоза 23 500. То есть доступна, сложная работа, драгоценные материалы. Крупный турмалин, шикарный розовый, полупрозрачный. И небольшие турмалинчики. И вот такой цветок.